Hola, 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 Rusoviches, ¿cómo andan? En el día de hoy tenemos una clase muy especial. Vamos a tener una clase de ruso pausado en la piscina. Como siempre, primero vean el video varias veces sin subtítulos. Después les recomiendo habilitar los subtítulos en ruso. Y si se quedan perdidos totalmente, ahí sí podemos ver el video con subtítulos en español. Vamos a ver mucho vocabulario y muchas cosas interesantes. Por lo tanto, quédense conmigo y ¡vamos! Это раздевалка. Я иду по коридору. Слева и справа шкафчики для одежды. Впереди душевая. Справа и слева фены. Женщины сушат волосы феном. Я вхожу в душевую. Справа туалет. Я иду прямо. Справа и слева я вижу душевые. Потом я поворачиваю налево. И выхожу в бассейн. В бассейне очень много людей. Мужчины носят купальные плавки. А женщины – купальники. Дети. Взрослые и дети купаются. Справа от меня стрелки. Синяя стрелка – душевые. Стрелка оранжевая – раздевалки. А красная стрелка – комплекс спа. Люди прикладывают браслет к детектору и проходят в спа. В спа есть хамам, русская баня и финская сауна и так далее. В спа нельзя ни есть, ни пить. Тут люди оставляют тапочки и полотенца. Это детский бассейн. Здесь купаются дети. Тут горки и небольшие фонтаны. Слева оранжевые спасательные жилеты. Спасательные жилеты для детей, которые не умеют плавать. Это бассейн с волнами. Когда его включают, взрослые и дети прыгают по волнам.
Взрослые и дети купаются. Это водные горки. А слева большой бассейн и джакузи. Люди отдыхают и приятно проводят время. Эти женщины разговаривают. Дети бегут на горку. Эта девочка одевает очки. Это спасатель. И это тоже спасатель. Эта девушка фотографируется, а парень фотографирует девушку. Девушка позирует для камеры. Bueno, espero que lo hayan disfrutado. Si es así, como siempre, manitos arriba, un lindo like para este video, compartirlo con todos sus amigos y gente que esté estudiando ruso. De esta forma ayudan a que mi canal crezca y ustedes aprendan mucho más del idioma ruso. Nos vemos la próxima vez. No dejen de venir. Paka, paka.